пускай скинет. Зачем? Ты будешь оператор. Называется фильм «Подгляд». Это попугаево дерьмо. Я думал, оно в рулонах. Бери все скорее, выкинуть в мусорку, что с этим делать? Не ворчили же положить обратно. Ой-ой-ой, унесло. Смотри, как вчера прям поездка. Это машина. Точно? Держи. Почему я дерьмо держу? Ты держишь дерьмо. Ты привычный уже. Да ладно, тебе научись. Не трогай меня этой рукой. Вон еще салфеточку, возьми ее. Да. Не заводится? Я смог. Да, похолодало прям. Очень. Все можно. Потом увидишь свое поведение. Да, оно вот такое вот как раз и есть. Маме позвонила. Ты должен.
черного куска дерьма. Nissan, что ли? Да, Hyundai. Ну, Гнец. Скорее, Ира, скорее. А то опоздаем. Слышала комментарий сказал. Да, фильм хардкор. да. Очень. И его. Я басист. Если опять ссать, то скорее вот как ты. Тихо. А откуда он? Что, может, это даже выгода своя? Ну да. Все равно возвращаться. Туда. Написано? Сука. И мы его видели, это он лучше еще выглядеть стал. Мы когда приехали с Димой, мы чуть не разглядели. Чуть не разревелись, я уезжала. Я ему сейчас мясо купила и страшное количество. Дай лапу. Дай. Вась, мне тоже. Давай вытаскивай. А, так мы удержим. Он наоборот, он паникует в переноске, а на ручках ему хорошо. Я переноску с собой возьму. Ну, берите, да. Давай его мне, наверное. А, ну или там возле машины пойдем. Да? Ну вот его сейчас вырежут как раз. Видели, какие следы на лапе? Зубов. И за ушами. Или волк, или лиса. Причем он настолько хороший кот, Ну, мы его... волк вряд ли бы. Его... А волк, у него манера, знаешь, После какая? встречи с волком уже не Нет, можешь. нет. Он... Смотрите, шрам. Вот здесь Тут прям. вот в чем. Он делает... Волк хватанет и отпрыгивает. У него манера такая. У волка челюсть больше. Ну, значит, лиса. У волка сила челюсти такая, что он с одного укуса лапу перекусывает, даже человек. Он заметен уже в последний момент. Знаете, я когда увидела пса, я чуть не разревелась. Я не узнала. Ну потому что дедушка взрослый, старый, пожилой человек уже. А на него навесили кучу живности, за которой нужен уход. Конечно, тут бы вообще никто не справился с такой толпой. Он уже старый, он не сознается. Что? Чья машина-то? Марселина чья? Марселина? Ну да. А, надо изнутри, сейчас я вам открою. Она не открывается. Дима, открой, пожалуйста. Все, Василий, не переживай, сейчас я лечиться вообще тебя Я восстановят. вот думаю, ну
так бы кровь свернулась. Или он бы как-то... Ну что там где-то? Да, ничего. Мне кажется, он сдался. Ну, конечно. Он уже дедушка. Анька меня ждет. Ну вот он сразу успокоился, он как не в переноске. Алло, Тань, пришла, еле приперла мясо, решила в Диксику сходить за хлебом. В Диксике мне молодежь моя звонит, говорит, выходи сейчас на улицу, кота к врачу, его дикий зверь покоцал очень сильно. И там на животе гнойный мешок висит. В общем, сейчас они меня везут к ветеринару. Вот. В общем, знаешь, меня к ветеринару впору везти, честное слово. Ну да. Как себя вел? Покушал вчера, а то он голодный же был.